Секрет красивой укладки в здоровых волосах. Поэтому я купила профессиональный фен от фирмы Велия. Инструкция идет на русском языке. Есть такие насадки, как диффузор, концентратор для бережного высушивания и также с эффектом Куанда. Фен сушит волосы не только горячим воздухом, но и холодным. Также есть съемная крышка фильтра. А еще этот фен оснащен интеллектуальной системой регулировки температуры воздуха, что защищает мои волосы от повреждения и сохраняет их естественный блеск. Все насадки на магнитах, их быстро менять в процессе укладки, а также они вращаются на 360 градусов. Поэтому процесс укладки становится очень быстрым. Я уложила волосы гораздо быстрее, чем твой бывший. Вот такой результат. Волосы гладкие, блестящие, без статического электричества. Однозначно рекомендую к покупке.